Всем привет, ребята, с вами Мик, и ребята, мы продолжаем э, приключения Мимика и ребята. В сегодняшней серии я хотел бы еще сделать э, хорошее для нашей базы. Ну, там еще вы, мы выживаем и мы якось э-э, развиваться, Так, подождите. Да, точно, конь там. Я уже испугался. Так, давайте... Я хочу, для начала, убрать вот эти станки. Ой, точнее, кафедры. И тут можно, в принципе, сделать стол зачарования. Один у нас. Давайте, в принципе, можно еще одну бутылочку. Хотя нет, давайте ее и завышим. Вот. Завышим. Так. Надо как бы заразиться на, на, на чем то Так, у нас есть э, манускрипты э, дерево Мы можем объединять два дерева Плюс это э, манускрипт И получить э, карты для Бастиля э, Я делать Бастиля Uh -huh. значит три uh, манускрипта треба, понятно uh, в любом случае давайте пока что еще... а манускрипты завершаются да я не знал так давайте понимаю ну, дальше давайте будем дерево его чистым тогда это uh, дело не очень удобно Так давайте я в принципе сейчас сделаю мини-монтаж, где я а, убираю частину а, ДРЭФ. Ребята, я трохи повирубив древ. Трохи розчистив територію, і трохи її підравняв. Що ж, тепер я думаю построить нову ферму, бажану бажану нормальну. Тому що я построил ферму, щоб вона просто була. А тепер мені треба прям конкретно. я багато дерева не робив, з вампіром сразився. Ну еще много всего, э, чего вы видели. Так... Э, нас... М -м -м. Так, давайте сначала сделаем э, фирму нормальную. От, я думаю, нам палочка все Для мотыга. Кстати, я сделал себе э, железный топор, потому что мне надоело каменным -э, -э, топором все делать. Так, это мы еще заровняем. А, так, давайте я сейчас... Яка, в принципе, у нас будет ферма? В принципе, она будет... Ферма пшеницы, чего еще там будет. Делаем его руку, я... Як... Вот такой. Приблизно. Так, а так... В принципе, нормально. Та и мы не будем особо її выкладывать для прям а, а, пшеницы. У меня еще на ней есть планы. Ну, как минимум нам треба тростник. У нас же есть винный. Надеюсь. Так, я надеюсь. Вот а, это существует, чтобы было не побачило. Так, делаем сюда. Разливаем воду. делаем раз, делаем два, понятно, за разом делаем оттуда, проверяем тут, семена берем, тут, я думаю, траву можно так расчистить, надо было, заняться тут, получается, на быстрой съемке. Ну а, ладно, Так, браем э, видео воду, но нам, э, нам знадобиться. Кстати, я ще в печку поставил приплавлять еду. Бо побачив, побачил, что мене є. Так, э, семена. Берем семена. Тростник. Це очень полезная вещь, яка нам знадобится. Да э, и, в принципе, все пока что. Просто по... Так, на одній стороні ми, по-любому будемо вот тут е, сажать росте. Накаялась Хоча б якось. Я делаю ферму е, пшениці, тому що е, сразу поп. Е, я не хочу этим в е, майбутньому. Ділом якусь новую пшениці, щоб чтобы еда сразу щоб не Чтобы напушить на моей силы время. Так, ничего не выпало, в принципе. Так, тут у нас будет ферма пшеницы. Дальше у нас... А, тут треба... Вот, трёхрастая земля. Тут у нас будет тростник. Бо мне треба а, снежная полка. Да, и в всей серии я планирую сделать 100 зачарований, я надеюсь... Вижу... Кстати, если честно, я не помню, что есть у нас 100 зачарований, или нет. чего я рублю в любом случае надо будет подумать. Для есть, нам не подойдет его быть. Это было классно. Так делаем вот так, вот так. О, и сахарный тростник то можно сажать. А, ну, в принципе, система а, а, хорошая. Ну, ладно, мы посадили тростник, посадили пшеницу. Тут В принципе, все. Давайте пойдем, есть у нас тут разочарование, чи нет. Сейчас я понял, кто дивиться с самого начала, буду удивлен, то еще. Що... Я не запоминаю да речі, але кое знімаєш відео видео и... І... Похоже, у нас намашка Це Это обідно. Так, есть у нас уголь. Да, есть. Так. Ось у нас еще уголь есть. Давайте положим землю. У нас есть один алмаз. Ой. А? Понятно. И кни... э, книжка 30 штук. Так, понятно. Стола зачарования у нас нет. Я так понял. Давайте поднимемся вот тут. Нет, все-таки нема. Ладно, Шкода, придется ли ты в шахту? Честно говоря, я не хотел бы идти в шахту. Но, на жаль, нам треба один алмаз. Не, конечно, можем мы еще сейчас полезно накопаем. Так, давайте... Куда можно было ты? Вот тут есть какая-то шахта. А, делаем а, факивочки. О, так мы, не, мы в ней входили. Это хорошо. Я надеюсь, мы не всю ее исследовали. Потому что это будет обидно, если мы всю ее исследовали. Так, понятно. Тут нема. тут... А, ломаю блок и... Так, эндермен. А, я ж про цю шахту. Мы в неї ходили чи в як в якійсь серии. О! О, оголь. Плюс. Ми знайшли нашого дорогого друга, с яким бы я не хотів общаться. Б. А, точно, не забуду я Це ж получается, я ж передичника в слем, собственно мире, який не снимаю. И тут получается клипер такой, сюрприз. Так, ладно. А, так, дальше, что тут? Давайте, делимся. Скажу честно, я приведу тему на серию, которую я выпустил вчера. Це скажу честно, может быть, эта серия выйдет на следующем тижне. Якщо я її не успію смонтіровати, ну скажу одне. Я буду трохи коли побачив актів е, на відео, там, де от, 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 історія моєї сторони. Ну, реально, я знав, що є шанс такий, але я не думав, що я думав, в пані буде мало людей е, дивитися. Я рад, що деякі е, люди все-таки е, дивляться цю е, рубрику. Це дуже приємне. Я скажу, она будет на канале, я, напомню, делаю на канале как то списание, в прям, в плане определенного количества видосы событий. Обительной... или а... Так, убиваем э, Крипера. Так, что у нас тут? Так, чем быстрее мы спускаемся вниз... Тем доб. Х... Хорошо. Мы, кстати, попутно добавим уголь. Железо нам пока что не треба. Нам бы один алмаз би надо бы. За вещь реально яка треба. требуем. Знаете, як... я, например, потрачу даже силу тигры, на то, чтобы сделать а, один а, добыть один алмаз. Хотя вы можете задать питание, а чего ты не ускуешь съемку, я скажу так. Я не хочу с ним зйомку, съемку, хочется якось, напевно, поговорить. О, так оно урон не них Я, конечно, думал, что не наносит урон. Так, Крипер, Крипе, Так, сделаю... говоря, я вот этот мод на крипер, чтобы они ничего не разрушали. Ну а что? Вони постійно сейчас разрушается, це дуже сильно достає. Насчет урона, я не поняла, ...що, що вы не будет наносить урона. Ну, оказывается, это приемный бонус. Ну а сейчас, почему нет? Так, тут у нас шахта якась. В принципе, хорошо. Можно вниз спуститься. Так. Делаем покилочка. И нам надо добыть один алмаз. Один. Не два. Так, Шахта, я надеюсь, э, ты мне дашь один алмаз. Кстати, какие у нас координаты? А, 12 В принципе, уже на этом уровне мы плюс-минус на координатах Так, убиваем вампира. А, спас... О, колечко. Сегодня бы для вампиров еще типа. Так, давай Торестоун добудем. Ну а что? Я его вроде бы не добывал. А, не добывал. Потому что с жодного рецепта не высветилось. Тут у нас шахта, Ну, я скажу, обычно мы не ВЗ на алмазы, получается, в таких шахтах. О, алмаз. А, крипер. А, кстати, я же хотел еще одну вещь сделать. Сумку же хотел сделать. Золото нам надо добыть. Я вообще полазал, мы сможем прокачать сумку на два уровня сразу. В принципе, сделать и сразу прокачать. Ого, як багато всього. Так, давайте если він може можно добыться. Ось алмаз. Один, в принципі, нам треба. Буде більше, буде приємний бонус. Ну реально, два вмази? А, Ладно. Ми, напевно, уже будемо возвращаться. О, золото. Да было золото. А, тут еще золото есть. А, а це я Пани начал копать необычным обычным образом. Ой, тут сейчас есть. Так, ладно, два уже выходит все шахты. А, в принципе. Ну, у нас уже есть то зачарование. А, книжник, а, полк. Кстати, железом а, можно по дороге забрать. Хотя нет, оно же нам пока еще не требовало. От сюди треба, щоб о, вийти. Я надеюсь, я не забудуся, тому що буде прикольно, якщо потрачу багато е, часу в на те, щоб вийти. Так, давайте сюди. Понятно. Надо бути обережнішим. Ну, в принципі, це вільний вихід. Просто ми зверху були. Так, ну шахты мы довольно быстро выберемся. Потому что я так уже понял, где его выход. Так, тут обре... Бережно, треба будь. Потому что вот эти руки дуже опасны. Так, давайте выходим. Так, железо нам пока что не треба. Ну если что, я знаю, где его можно добуть. Нет, сюда нам не надо. А тут можно, в принципе. Так, раз, два. Так, выходы. Я стараюсь найти, как можно с крыши выход. Вот тут есть вверх. Э, получается. Два алмаза на сто зачалания. В принципе, входа. Интересно, зачем мне один алмаз? Лопату сделать себе. Будет прикол. Понятно, я так понял, я забуды в шахте. А, можно было подействовать по плану Б. Э, копать все вверх. Але я не хотел бы пользоваться ландшафт. А, подожди, тут есть э, свет. А, вот выход. Кстати, ночь настала, к сожалению это не дуже э, добре. Так. Давайте добудем кусок земли тут. И поставим себе. Ну, в общем, мы, мы довольно быстро разделались. Э, кожа у нас, по идее, полон... Повинь... На будь? Такое чувство, что сегодня специально... Э, все... как э, будто Хочу на прибыть так ладно давайте сделаем стоит разочарование я даже знаю место и его можно поставить а, книги привидения а что они вот тут делают почему их вообще двое не ну, конечно мы вряд ли убьют потому что у меня уже есть броня плюс я вот его уже а, прибил о так и слиток, фантомный слиток, редкая добыча. О, так мы можем делать какой-то меч крутой. Я побачу в рецепте. Так. Получается. Сюда золото. сюда золото. Кости сюда можно. Обсидиан сюда. Так, делаем стол зачарования. Ставим его сюда. Теперь можно сделать получается доску и сделать получается книжные полки. Так, сюда, сюда, раз, два и сюда получается, есть. Девять книжных полок уже можно зачаровать э, столь зачарование на какой уровень. Кстати, а тут можно стол зачарования сделать, получается, э, э, красивее. А доску мы его вполне обложить. Так, раз-два. А, так, раз-два, три-четыре, есть. Какой у нас уровень тут? 18 и удача. В принципе, все хорошо. Так, теперь я хотел бы прийти к сумке. Треба сундуки нам. А, делаем а, сундук. Так, сундука, а что можно сделать? Я бачу этот рецепт, получается, ось. Что нам треба для Биллы? А, нитки что у нас есть нитка, есть. У нас есть нитка. Так. Кстати, тут богато всего можно сделать за нового предмета. Так, нитки, а, белый краситель, дивимся, у меня нема. А, кожа, она повинна быть. Ну, белокоситы, по пойди... идее. А, здесь сделаете. Чё я куда седу? А, кстати, а тут есть, получается, вот эта сумка, которую я раньше делаю. Нет, мы ей не делаем. Я, по-моему, хотел ей сделать и забулся. Так. Делаем раз. Делаем два. А, о! И сумка. Дальше... Что тебе требует для апгрейда? Сумочка. Два сундука, золото и желтый краситель. А, делаем два сундука. А дальше получается золотый и блок. Ну, кстати, в принципе, э, мы план выполнили на сегодня. Мы сделали много всего полезного. Кстати, я сейчас я получить еще желтый. О, как раз вовремя. О, богатую желтого сделать можно. Ого, а цветный факел? Прикольно. А на жаль, мы делаем сегодня сумку. Так, следующий. А, алмазный. Все уже мы пока что. Вряд... Так, алмазный. Ну мы и вряд ли сделаем. Так, ребят, сейчас нажал э, видео в кинтимату звук не записался. Я сейчас его прям сейчас записываю, Тому, э, ребят, э, ребята, с вами всем пока-пока!